исходе дня, и в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день из журавлиной стаи, я поплыву в такой же земле, и под небес по птичьи обрекая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты с кровавой не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Мы, друзья, перелетные птицы, только быт наш совсем не хорош. На земле не успеешь жениться, а на небе жены не найдешь. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, Ну, а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. нежный образ в душе ты голубишь, хочешь сердце навеки отдать. Нынче встретишь, увидишь, полюбишь, а на завтра приказ улетать. Потому что мы пилоты, небо наше родимый дом. Первым делом самолеты, Ну, а девушки потом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. кто с бедою В пути не встречаться, вспоминая про ласковый взгляд, мы решили, друзья, не влюбляться даже в самых красивых девчат. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Первым делом самолеты, Ну, а девушки? а девушки потом. Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Мы начали очередную программу по письмам. Популярный народный ансамбль «Бедовые ребята» спел для вас известную, любимую, еще довоенную песню про пилотов. Эта песня в годы Великой Отечественной войны была популярна в стране, и в действующей армии, и в тылу. И мы напомнили, что приближается 70-летие Победы, и каждую передачу по письмам мы начинаем с песен, с какой-либо песни тех славных боевых дней победных. Писем, как всегда, много, вы молодцы. Очень хорошие письма, душевные, добрые, приятно их читать. Я сегодня хочу остановиться подробнее на одном письме, потому что вот это письмо, которое написала Галина Васильевна Толстихина из Красноярского края, оно, по сути дела, вот показывает, для чего мы создаем нашу программу. Вот для ваших сердец, для ваших душ, чтобы как-то вот найти
точечки такие, чтобы вас взволновать и вызвать самые добрые, самые светлые чувства. И вот Галина Васильевна из Красноярского края пишет: «Спасибо за праздник души, который пришел в наш дом вместе с выступлением Сергея Санайко. Очень рада новой встрече. С каким упоением я слушала песню с белыми ставнями, дом над рекой, где мы оставили что-то с тобой. Мама у меня была медиком, а папа учителем, и часто они ехали туда, где были нужны, где их ждали. А после окончания училища и меня направили в наш район, как говорят, где родился, там и сгодился. Вот и мне кажется, что с переездом что-то остается там, где ты жил. Я не имею в виду вещи, они меня интересуют меньше всего. Зависть и жадность – это плохие чувства, и я рада, что у меня их нет. До сих пор вспоминаю своих однокурсниц, подружек, а уже столько лет прошло. В 1970 году нам выдали дипломы, и поехали мы, куда нас отчизна послала». И вот, слушая песню в исполнении Сергея Санайко «Не забывайте писать, не забывайте звонить», вспомнила, что ведь и вправду давно не звонила подруге. И справилась, позвонила, и снова праздник. Я до сих пор под впечатлением этой встречи с нетерпением буду ждать новых встреч с Сергеем Санайко. И думаю, что я не одна такая. Вот я подробно остановился на этом письме, Галина Васильевна. Ну вот правда, на самом деле, вот для этого мы общаемся с нашими народными талантами, подбираем песни. Это же не просто так мы садимся у камина и поем, что попало. Нет, идет серьезная работа, чтобы потом вот получить такое письмо. И поэтому мы сейчас, Галина Васильевна, может быть, поставим другую песню, не с белыми ставнями, и не забывайте друзей. Все-таки мы сейчас приближаемся к 70-летию Победы, и в репертуаре Сергея Санайко есть такая очень хорошая гражданская, такая гражданственная, патриотичная песня про Ваньки-Встаньки. Я думаю, она вот сейчас будет к месту, и вы будете довольны. Слушаем Сергея Санайко. Небо синее до до окраины, где зима, весна и осень, лета нет. Если льется кровь, то наши дети крайние. Так уж водится в России много лет. Белым саваном лежат снега бескрайние. В доме радость не увидишь и во сне. Брат с войны пришел, и не беда, что раненый, если даст Господь поправиться к весне. Братан поправится, с бедою справится, нам, Ванькам-Станькам, горе не беда. Бог даст, и к нам потом вернется счастье в дом и не покинет больше никогда. Бог даст, и к нам потом вернется счастье в дом и не покинет больше никогда. Стерпим в жизни все мы, Ваньки-Встаньки русские. На свою судьбу пенять великий грех. Там, где счастье, там всегда ворота узкие. Не хватает счастья, видимо, на всех. Небо синее лежит под белым саваном. В основании триколором наша кровь. Брат домой пришел, и это главное, а поставит его на ноги любовь. Братан поправится, с бедою справится, нам, Ванькам-Станькам, горе не беда. Бог даст, и к нам потом вернется счастье в дом и не покинет больше никогда. Бог даст, и к нам потом вернется счастье в дом и не покинет больше никогда. В
каждой передаче по письмам мы определяем лучшее письмо. И, естественно, я, раз уж остановился на письме Галины Васильевны Толстихиной из Красноярского края, мы ее и наградим вот этим нашим одним из последних дисков. Он не самый последний, но один из последних. «Звездные песни клуба «Гармонь-3». Он хорош тем, что здесь вот 2 часа великолепного видео. Наши звезды уральской гармонии поют звездные песни. И я не сомневаюсь, что вы, Галина Васильевна, будете очень довольны вот такому нашему сувениру. А вам спасибо, что вы остаетесь верны нашей программе. Она вас как-то, значит, вот так вот трогает, волнует. Для нас это очень дорого, и мы это очень ценим. Ну, а те, кто, значит, хочет увидеть, заиметь такие подобные диски, у нас их очень много, мы ждем вас на наши концерты. Вот, кстати, сейчас у нас будет бенефис Эдуарда Обухова в Конгресс-холле Гипромеза, но я вас на него не приглашаю, потому что билетов уже нет. Но главные концерты праздничные впереди у нас 3 мая. В Конгресс-холле Гипромеза на проспекте Ленина, 35, будут грандиозные праздничные концерты, посвященные 70-летию Великой Победы. Там будет и «Ветка сирени», и «Бедовые ребята», и «Забава», другие активисты нашего клуба «Гармонь», в том числе и Наталья Ренева, ваша любимица. Вы сейчас ее послушаете. Но я перед тем хочу сказать, что вот те, кто придут на концерты к нам, они вот все наши диски увидят, а те, кто живет за пределами Челябинска, за пределами Челябинской области, лучше всего за этими дисками к нам обращаться по телефону в Челябинский клуб «Гармонь». Вы в письмах-то вот пишете, но часто совершенно невозможно понять, что вам конкретно нужно. Почему? Потому что дисков-то у нас много, около 40 разных видов, и CD, и DVD. Вот непонятно. А по телефону это самое удобное определение ваших запросов. Поэтому звоните по челябинскому телефону в клуб «Гармонь» 278 95 15, и мы с вами там за 2 минуты все определим, что вам нужно, и вы, значит, все получите, и будет вам песенное счастье, как говорится. Ну что, а сейчас смотрим и слушаем участницу предстоящих концертов на День Победы. Я напомню, они 3 мая будут в Конгресс-холле Гипромеза, но вы не откладывайте поход за билетами в долгий ящик. Вот прямо сегодня, завтра в городские зрелищные кассы, они есть во всех районах Челябинска, во всех городах области. Приходите, запасайтесь билетами, не откладывайте это на последние дни, а то опять не будет билетов. Ну что, а сейчас участницу этих концертов смотрим и слушаем Наталью Реневу. Домик стоит над рекою, пристанью самой реки. Эй, парень девчонку целует, просит он правой руки. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белая роза свидания, красная роза любви, эх, желтая роза разлуки, я умираю с тоски. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белую розу срываю, красную розу дарю, желтую розу разлуки я под ногами топчу. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никому не поверю, что ты разлюбишь меня. Любишь, не надо, я ведь еще молода. Время придет и полюбишь, но будет уж поздно тогда. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никому не поверю, что ты разлюбишь меня.
Годы прошли молодые, морщины покрыли лицо, волосы стали седые, и боли не нужен никто. Верила, верила, верю, верила, верила я, но никому не поверю, что ты разлюбишь меня. И последняя традиционная страница программы по письмам – это ваши поздравления. Поздравлений, как всегда, очень много. Не просто много, а очень много. Поэтому я зачитываю только тех, кого поздравляют. А вы, пожалуйста, внимательно слушайте. Якунина Василия Ивановича и Петренко Татьяну Владимировну из Октябрьского района поздравляют с днем рождения. Васюнина О, также из Октябрьского района, поздравляет с днем рождения свою подругу, а как ее зовут, не написала. Надежду Воробьеву с 60-летием, а Ведевик Алексея просто с днем рождения из Челябинска поздравляет. Потапенко Нелли Васильевну из Копейска поздравляет с днем рождения. Сухтерову Татьяну Алексеевну с днем рождения, а Сухтерова Алексея Вениаминовича с юбилеем. Они живут в Беловке Чесменского района. Анну Сергеевну Александровну с юбилеем из Миаса поздравляет. Черкова Алексея Николаевича из Сима с 55-летием. Кожевникову Юлию Александровну, Алексееву Елену Леонидовну, Клишиных Сергея Борисовича и Валентину Алексеевну из поселка Бишкиль поздравляет с днем рождения. Бондарчук Светлану Александровну и Ужегову Марину Ивановну из села Травники ей поздравляют с днем рождения. Максимова Валентина Ивановна из Нагайбакского района поздравляет с днем рождения сестер Лору Липатову и Александру Федоровну, племянницу Елену Олеговну Штранц, подругу Ширяеву Валентину Максимовну из Варнинского района, зятя Сергея из Челябинска и соседа Куликова Валерия Петровича. Народный ансамбль «Малиновый звон» из Усть-Катава поздравляет с днем рождения своих солистов Запьянскую Ларису и Нечипаренко Елену. Здесь сделаю небольшую остановочку, пора уже песню давать. И с удивлением я на этот раз обнаружил, что очень много заявок оказалось на мою незабудку. Уж, казалось бы, время прошло много с тех пор, как я ее сочинил. Но, тем не менее, вот как-то время от времени интерес к ней у вас возобновляется. Ну, вы любите такие добрые, сентиментальные песни, поэтому послушаем «Незабудку». Лишь представлю тебя на минутку, станут мысли светлые легкие. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лугов из мирской суеты. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Снова это весеннее небо мне напомнило цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был, вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда, не забуду тебя никогда. Поздравляем дальше.
Трошиных Надежду Федоровну и Михаила Никитовича из Койлги поздравляет с золотой свадьбой. Смагиных Валентину Васильевну и Юрия Семеновича из Красноармейского района также поздравляет с золотой свадьбой. Афанасьеву Людмилу Дорофеевну из Чебаркульского района с днем рождения. Ускову Валентину Александровну с днем рождения из Магнитогорска. Наумова Лариса Васильевна из Челябинска поздравляет с днем рождения 150 друзей и родственников. Ну, всех прочитать невозможно. Каскырбаеву Галину Леонидовну и Глазкину Надежду Петровну из Новосибирской области, Ефимову Людмилу Михайловну из Челябинска с днем рождения, Панова Евгения Григорьевича из Катав-Ивановска с 60-летием поздравляют, Сидинкина Григория Константиновича из Иркутской области поздравляют с днем рождения, а Голубеву Эльвиру из Бакала с 40-летием. Доронина Тамара Васильевна из Челябинска поздравляет с днем рождения Плотниковых Марию Николаевну, Наталью Николаевну и Людмилу Трофимовну, и еще статных Валентина Павловича, Артамонову Фаину Анатольевну из Магнитогорска с 65-летием, Шевкунову Татьяну Владимировну из Златоуста поздравляет с днем рождения, и последнее поздравление Ольгу и Ивана Куруленко из Магнитогорска поздравляет с 60-летием. Все поздравления, но у нас, как обычно, в лидирующих позициях заявки на песню «Я встретил розу». У нас ее исполняет Эдуард Обухов и «Ветка сирени». Сегодня послушаем «Ветку сирени». Я думаю, что и на праздничных концертах 3 мая, посвященные 70-летию Победы, «Ветка сирени» споет и военные песни, разные, в том числе, конечно, и эту песню «Я встретил розу». Не все ведь смогут попасть на эти концерты. Поэтому слушаем «Ветку сирени», ждем от вас новых писем, нам нравится с вами общаться. Если вы по каким-то причинам не посмотрите нашу программу в пятницу и в субботу, она выходит в утреннем эфире по пятницам и субботам, заходите на сайт телеканала OTV1obl.ru, и будет вам песенное счастье. И до новых встреч! Я встретил розу, роза цвела, шипов колючих, роза полна. Я встретил розу, роза цвела, шипов колючих, роза полна. Сказал я розе, я в сад вернусь, на этой розе я и женюсь. Сказал я розе, я в сад вернусь, на этой розе я и женюсь. Я в сад вернулся, хожу-брожу, шипов колючих не нахожу. Я в сад вернулся, хожу-брожу, шипов колючих не нахожу. Ой, парни, парни, вам мой совет, не рвите розы в 17 лет. Ой, парни, парни, вам мой совет, не рвите розы в 17 лет. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы всем нам нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы всем нам нужны. Розы прекрасны, розы нежны,